Такого морально жестоко Не пройдите с мерзавцем насильником Я за это поважаю Толстого Дуже сильно была в него психика А я слабый и нервами маюсь И тут что за себя не ручаюсь Но, Но к хорошим манерам Ой, я делал Сегодня в военно-полевой роман, я красивый в обороне, но пригоды Шерлока Холмса до доктора Ватсона записки генерального штабу, життя замечательных полководцев и, конечно же, полдержанные гималайцы!

Не пам'ятаєте? Я теж не пам'ятаю. Але нічого. Гіморайці її бачили і там хтось дуже смішно пошуткував, що гіморайці це горні козли і ідіоти. Але зараз не до того, бо гіморайці об'явили нам війну. Уже их поражевая техника подползла до кордонов нашего шоу а, Помогите, помогите! А, что? О, что вы говорите? Боже мой, вы знаете у них такая техника указывается аж 33 холодильника набитых снежными людьми 4 дивизии гималайских ведьмедов и спецназ дрессированных йоги О, Что вы говорите? Боже мой, зараз придут и всем засунуть ногу за голову. А -а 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 Будем убиты с ворогом до останней капли крови. Ни педи шоу не отдамо, краще сами съемо. Більш того, я, я поведу вас в останнюю загибель. Я буду спереди, потому что ворог подступный завжди нападает сзади. И так объявляю тотальную мобилизацию. А вас, Шлягер, я попрошу остаться. Шляер! Профинансуешь наше сбройня до зубив, желательно до верхних. Ой, а откуда же у меня такие брось? Что? Да я ж тебе за саботаж расстреляю собственноручным дрючком. Ой, еще вы такой скорый. Будут вам гроши. Ну, я позычу у своем шкафе. Молодец! Э -э, Нагороджу тебя званием генерала Фельте Фельдшера. А я буду генералиссимус ты фердмарши рус. с правом до строкового подвищения. Алис! Молодцы! Ah ah всем тримати кругову оборону. А я буду в центре. То есть я хотел сказать, пильнуйте. Бо гимуляйцы дуже хитрые. Можут до нас прислать какого нибудь шпигуна. Он и так. Никому не верить. Даже мне. А может я окажусь каким-то югом. При одягненим снігової людини. Ви будете добровольцеві, підете в стан врага і приведете до нас якогось язика. Ну і інших копчоностей. Не хвилюйтесь, перемога буде за нами. Відкури берез і на мотузці припремось сюди, і я буду. На нього чайник ставити. О. А в програмі будемо показувати наші бойові дійстві. Все одно показувати нема чого. І так, увага! Всім зараз розбіжатися на свої робочі окопи, зробити красивий макіяж, щоб трагічна загибель виглядала фотогенічно. І щоб у всіх нароті був чист. Ты что? Чтоб недалеко было бегать горло мочить! А только через мой тропу! Богит смертью верует! Убога! У! А! <свист> Алло! Ну, Шарика у мне! Шарик, сообщи всем часовым, что пароль на сегодня там была! Ответ! Там была! О! Правильно! А кто перепутает? Того расстрелять на месте, хочешь бы был я. Достать! Швыкся кули побег! А. На войне, как на войне! Увага! -а -а. Давайте, ведучо! Поехали! Добрый вечер, починаем шоу до носики Там появилась обличие немалецкой национальности. Пришлось нейтрализовать. У нас же Правда, я не помню за что, но перемога будет за мною, потому что я первый стоял. О, знаете что? А давайте для поднятия боевого духа мы вам покажем прямо в окопах, практически на позициях, преимущественный сериал про переможного сыщика Шерлока Холмса и его полоненого доктора Ватсона. Каким профессором в сделал такую контрибуцию, что уничтожила вся коалиция? редкие часы досуга гениальный сыщик Шерлок Холмс тратил на совершенствование своего мастерства. Он непрерывно оттачивал, шлифовал, а иногда даже полировал прославленный дедуктивный метод. Он самозабвенно отдавался этому занятию всей душой, абсолютно не замечая при этом, что делает тело. Эй, Ватсон, мы слыхали об этом кошмарном преступлении в китайском квартале? Нет, Хо! Я тоже не слыхал. Но вы знаете, что сегодня в китайском квартале мафия раздает квартальную премию. Мы должны попасть под раздачу. Вы думаете, нам тоже дадут? О, еще как дадут вам особенно, Ватса. Но у меня есть план. В китайский квартал мы должны пойти полностью замаскировавшись. Это гениально, Холмс. А давайте пойдем задом наперед. Со спины вы в китайском квартале нужно вооружиться до зубов О! китайцы очень гостеприимный народ и поэтому когда они видят человека вооруженного до зубов они ни в чем не могут ему отказать и именно до зубов ваться да они а так как в прошлый раз когда мы с вами вооружились до пояса ну когда ходили в мексиканский квартал вы помните чем это закончилось да, Холмс. Нам тогда набили морду. Ватсон, лицо! Вы же джентльмен? Нет, Холмс. Я ведь потом смотрел в зеркало. Клянусь, это была морда. Перестаньте болтать, Ватсон! Через час китайский хватал закроется на обед. Мы не успеем. Давайте вооружаться. <связывая> Опять мне? Мне? <клыш> это мне? Дайте мне что-нибудь! Э, что? А, вот вам рупор! Но, да. но зачем мне рупор? А, как? Э, будете в него кричать? Э, сдавайтесь, вы окружены! Помогите! <клыш> а, а вы а я, а, а я буду вас прикрывать вот этой крышкой! это мне, это мое, это моё! и это я первый увидел, дайте сюда. Это, это даже вы не умеете этим обращаться. Поймите, бац! все оружие нужно спрятать на себе. Понимаете, мы не можем прийти к мирным людям с оружием в руках. Ни в коем случае. Руки должны быть свободны. Тогда ими будет удобно душить врага. Что это, Холм? Дайте сюда, дайте сюда, дайте. Это, это мое изобретение. Граната бумеранг. Два года не могу ее выбросить. Возьмите себе, она вам пригодится. Надо проверить, чтобы ничего не звенело. Правильно, Холмс! В китайском квартале очень тихо. Да И когда начнется драка, да. вот это может нас выдать. Проверим? Проверим, Холм! И вас звенит пром кармане? Это, это у меня пять шиллингов, Холм! Дайте сюда! А, Дайте а, сюда! А, Жадность вас погубит! Ватсон, сколько раз вам об этом говорить? Проверим еще раз! И... Стоп, стоп, стоп! Подожди, что у вас опять звенит? Где? Вот здесь, в правом кармане! А, э, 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 это граната, Холм! Так выкиньте ее, зачем она вам нужна? Проверим еще раз! И... Почему, Марса? Потому что это граната Гумеран. Ну и что? А и она возвращается! А -а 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 -а! <связан> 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 Батсон! Что? Мансон, а -а -а! а -а -а! <связан> это потрясающе! Мы пойдем с вами в Негритянский квартал! Там случаются забавные преступления! Но в этот злосчастный день Шерлок Холмс и доктор Ватсон так и не попали в негритянский квартал. Потому что по дороге они заскочили в русский ресторан. Мистер Холмс вспомнил, что он давно не видел пляшущих человечков. Молодець царик! Ха -ха -ха. А, так каже, що ти шляги. А мені здається, що ти переодягнений йог! Ха -ха -ха. Зараз ми його перевіримо. Йологи дуже полюбляють візки. от удовольствия, точно так! Ну-ка, ребята, перекройте нас от световой общественности! Я буду над полоненым внушаться! Соли мало! Ай, врагу не сдается наш горный враг! Нам сказали захищати позиції до останньої краплі пива. О, у, пива нема! У, нема пива, нема війни. А хто ж буде в цухарячки воювати? О, ні, є, є фунатик своєї справи. Це наш хронтовий кореспондент! Горний му льон, героїчний шиндурович. Поки він вас ознайомить зі справами на хронтах, я піду і здам бутилку в полон. Бозины и пыло дают. Предупреждение. Йоги очень любят лежать на гвоздях. Поэтому срочно прячьте гвозди. А еще они любят стоять на голове. О, немедленно прячьте голову. Брахмины будьма! Как доказали наши ученые, Гималайи это часть Украины. И нам осталось для воссоединения только проложить валютный коридор через Россию. Родители, будьте бдительны. Вы знаете, всюду ходят снежные люди. Поэтому не разрешайте своим детям лепить снежных баб, с помощью которых снежные люди размножаются. Протянем руку простому солдату. Вчера наш режиссер посетил госпиталь с тяжело ранеными и всех наградил своим личным нас А, шо? Ай, молодец, Чарик! Какого красивого языка, Фри! Ай, великий, могучий, молодецкий язык! А будь генерал! Зараз я тебе допоможу! Треба его стойки гвоздиком прибить, чтобы не втек. <реш> <реш> ну что, говори ему лайская морда. Скільки у вас портя на кустане? Что? Что ты стоишь? Ты бачиш, человек сказать не может. Развяжи ему руки. А, не хочешь говори! Ну, сейчас я тебе больно сделаю. А, а больно. Алло, штаб! Фу. Алло, цель нулевой! Алло, что? Я К, Вера Павловна! Ой, извиняюсь, uh. в библиотеку попал. Эй, Поки до цього штаба дозвонишься, так и грошей кончится Алло, штаб! Uh. О, прекрасно! Ура! Слухайте, скорей, слышь самовары! Что? Самовары давай, я на них вот дураки, что вы приперли? Забываете, значит, патроны! Эй, все! Нема патронов, нема войны! Гуляй, Вася! Эй, ты чайку выпьем! Что такое? Газивка кончилась! <патроны>, О, патроны, ура! Война продолжается! знаете, во время войны можно красиво прославиться без головы О, и попасть в гурту замечательных людей! им война поля пирдосу! Сидят себе в сериале, курят, отсиживаются. О, о, ось вы его и побачите. Секундочку. Это я оператора разбудил. Кино давай. Больше всего в квартире донимали всех великие полководцы. Прикрываясь сложной международной обстановкой, они все время заставляли жильцов заниматься строевой подготовкой, невзирая на пол и возраст. В результате этого пол квартиры пришел в полную негодность, хотя возраста у него было всего ничего. Вчера полководцы собирались на кухне и обсуждали планы обороны квартиры в случае нападения на нее вероятного противника. В роли противника, как правило, выступал Лев Толстой, потому что он был таким матерым человечищем, в которое очень легко попасть. Тамерлан с типично восточной смекалкой вышибал из всех камни из печени. А потом долго с камнями разговаривал на предмет получения информации. Чапаев любил выпить, после чего долго плакал над картошкой. Кутузов предлагал дать всем в глаз причем тут же показывал на друзьях, насколько легко это можно сделать. Бисмарк вынашивал планы газовой атаки, причем иногда эти планы внезапно прорывались из него наружу. Наполеон утверждал, что нужно поджечь соседние квартиры, а начать со своей, ибо на пепелище кто покусится. К утру военный совет на кухне обычно переходил в драку в виде полного несоответствия предлагаемых стратегий. А потом приходил Павлик Морозов делать уроки. И всех разгонял к чертовой бабушке Арине.

Психічна атака, тому що гімолайці дуже нервові і не можуть бачити неодухотвореного обличчя. У них зразу чакра закривається, а піакра відкривається. Секундочку. Алло? Що? А не може бути, мама! Господи, що робити? 200 холодильників зі сніговими людьми провали оборону. А що нам робити? У нас ні гранати, ні лопати, я ж один з голими ротичними руками. Піду становитися героєм. О, Правильно, може, мені за те зарплату нарешті виплатять посмірно. Э -э. Вибачте, забув парашута. Бачу противника. Срочно приудвалися к обороні. Меня. А -а -а. Я не понял. Все вот это и все? Дяденька, не бейте нас. Мы вам песенку споем. Ой, какая вот омерзительная гималайская мула. Ну и что вы можете нам, козакам, э, заспевать? Девки, я вас умоляю, не езжайте в Гималай, Гималай. Ходят дети, от него бывают дети. Либо на яме от него бывают дети. Красиво спевают, наче лелека після сала. Хочется пить такую музыку, взять каску и засунуть поперед батька пыльку. А ну еще, хлопцы! Конец оперной симфонии! Прошу принять наш хлеб-соль, как залог от Некролог! Ура! Победа! Бачите, ворох встал на кулина и преклонил локти! Взяли смыло! А -а -а -а. и час, а? Да? Ура! Победа! Глупцы, девчата, я була у нас битва, Аж затупилась бритва. А я, я красиво летал на гребне ударной волны, а? Я же всех гималайцев заразил морскую болезнью. И они все померли у реанимацию, потому что дуже кистоплотные. Эй! Наша гималайская компания скінчилася повне потері моєї живої сили. О, видите, руки нема, а там ще ноги нема. Ай, нічого, до свадьбы отрастет! До побачення! Осень настала! Фу! Осень, осень, милости просим! Подайте герою гемулянской компании! На память, дуле!